В прошлый раз мы спели эту хочется повторить ее на том, что нужно быть внимательным тем, кто вокруг нас. Если так есть такой неписанный закон, если ты знаешь что-то важное, то, что касается других, тебе нужно этим поделиться. Касательно безопасности или что-то еще. Если мы встретили Бога, получили от него любовь, прощение, милость, узнали, как хорошо со Христом, мы знаем, кто исцеляет боль, мы знаем, кто лечит раны, мы знаем, кто дает надежду в самых надежных ситуациях. Поэтому очень важно, мы уже ответственны, когда мы видим людей, как вяжут надежду, испытывающих боль, не видно на Но поделиться тем, что Бог нам дает, этой любовью, этим исцеляющим милостью Божией. Дай мне Боже твои очи, дай мне Боже Бог, я спишу ты или там хочу свою любовь. И не знать я ни я никогда не думал прооней, а теперь не може забыть. Bye. Hey. i just be me, this